Было Ахмадулина, стихотворение «Родина». На грядках зеленого огородика, где тянется хмель к кривому крыльцу, я неожиданно встретила родину, с нею столкнувшись лицом к лицу. Она стояла, обнявшись с вишнею, в сиянии белых ее цветов, такая красивая и неслышная, с простою улыбкою, без громких слов. Дрогнула тонкая ветка смородины, на щеку мне бросив росинку одну. Тогда я впервые увидела в родине всю красоту ее и глубину.